Андрюха, ну ты сегодня выиграл, собрал тонну 90, поэтому давай что-нибудь приготовим покушать. Начнем с креветок. Давай с креветок, да. Олег, вот тебе это имбирь, же твое шоу. вот тебе имбирь, вот Олег. тебе чеснок, Давай как-то вот это. И надо перец не забыть добавить. Надо перец не забыть. нож. Нож, наверное, до креветок пока рановато. Ребят, Пацаны, давайте. ну это наш канал. Пожалуйста, да. Канал. Ты знаешь этих ребят? Нет, ребята, вы что? Не, ну мы пойдем тогда. Вы что здесь делаете на моей квартире? Давайте так, короче. Вы не отжимаете наш канал, А мы а готовим. мы вам готовим. Хорошо готовите? Ну да, нормально. Есть можно будет. Ну ладно, Ну ответить ладно. придется. Много Давай, готовим, давай, это смотри, главное. но это все будет на вашей совести, и если будет это все плохо, и на почках. Так, ребята, у нас сегодня даже наш чемпион мира, рекордсмены мира, у нас просто элита мирового пауэрлифтинга. Элита. Вот самый-самый сок, самый смак. Я думал, Андрей Маланичев. Я думал, они дегустаторы. Кирилл хинкали. Сарычев. Это ресторанные критики, короче, которые могут съесть все Это меню ресторана. мишленовские критики. Мишленовские, да. Пацаны, скажите честно, вы качаетесь? Так, зарядка. По выходным? Да. Так. Друзья, если кто не понял, это Андрей Маланичев, Кирилл Сарычев. И я не знаю, я не могу перечислить все, сколько вы присели и пожали. Это Там очень много. Я вчера немножко готовился и посмотрел там все титулы, там что-то. Здесь должны идти титры, знаешь, Да, 15 титры, минут, вот прям. так, кубки, короче. Просто лучшие люди в этой сфере вообще, вот самые лучшие, каких можно найти, они здесь с вами, поэтому эксклюзивчик для нашего канала, им будем их кормить сегодня, надеюсь, им понравится. Олег, расскажи, чем мы будем почивать сегодня наших дорогих гостей? Да на самом деле все очень просто. У нас здесь 3 кило креветок для начала. Ну, стартер. Это стартер 3 кило креветок. В принципе, у нас на подходе пароварка разогрета, мы засунем хинкали, чтобы было. Ну так, чтобы полирнуть креветки. И возможно в конце, если останется желание и силы, мы приготовим гигантский шницель на 3 килограмма из свиняки в панировке с пармезаном. Да, там еще есть некое количество желающих, не сильно уступающих нашим друзьям по габаритам, поэтому я думаю, что желание останется, и мы приготовимся. Это комплимент от шеф-повара, я такой. Да, стартер, да. И сил тоже хватит. Так, давай, кто будет чистить чеснок? Ну давай. А я буду чистить имбирь. Давайте, во-первых, расскажите, откуда вы сегодня прибыли к нам, вот, что сегодня происходило, Что за делаете в события? наших Как краях? говорится, прям с корабля на Балму на самом деле. Андрей прям только с помоста, только успел заехать переодеться. Давайте я расскажу про Андрея. В свои Давайте. 42 Андрей сейчас присел 460 килограмм лишь с одними бинтами на коленях. И пожал 245 и потянул 375. И это для него просто только вкатка в этот год. У Андрея еще впереди. Будет больше? Будет больше, Андрей. Я уверен. Я верю в Андрюху. А какая сумма мечта вообще? Сумма мечта. У меня пока рекорд мира стоит. Абсолютный рекорд мира. Я понял, но для тебя. Ну, тонн 160, тонн 170. То есть 20-30 килограмм превозмочь Ну рекорд. да. Ну так. Год от года человек растет, каждый год там по 20 килограмм добавляет к мировому рекорду. Но я так понял, что оно, когда переваливает через какую-то сумму, то вообще тяжко становится. Каждые 10 кило это прям... Какие там 10? Там каждый грамм, наверное, каждый килограмм там как это. Кирилл Сарычев, забыл сказать, что это же у нас еще президент федерации своей же собственной, Международный. международной, да. У нас не между собойчик, у нас серьезная структура. И вообще, мне очень интересно, как ты пришел к этому, что нужно делать все-таки свою федерацию. Был турнир замечательный по экипировочному пауэрлифтингу, битва чемпионов, где мы с Андреем выступали. Такой, да. И он закрылся. И я открылся. Все очень просто. Не будем засорять мозги зрителям. Они хотят посмотреть, наверное, как мы все это съедим. Ну, по моим ощущениям, вообще вот свою федерацию, это как вот жопой на ежа сесть. Как бы это очень тяжело, больно, плохо и большие последствия. Даже на какого-нибудь ядовитого, я бы так сказал. Это очень. Там большая критика идет. Ну, люди не понимают, что тяжело очень этим заниматься. Ну, не понимать, надо объяснить. Да. Вот сколько ты времени на организацию, это вообще у тебя нормированный рабочий день, сколько домой приезжаешь, сколько Да встаешь. это вся жизнь, это не день. Это не час, не два. Это вся жизнь. Это во сне, наяву, везде. А вот когда открывается новая федерация, нет такого, что спортсмены такие: господи, мы пытались и там выступать, и там, и вот еще что-то. Как же Да, сил-то да. набраться, выступать-то? Да. Потому что дальше вы готовитесь, подходите несколько месяцев к тому, чтобы сумму какую-то собрать. И тут еще одна открывается. Мы альтернатива без
альтернатив. Я не буду скромничать, у нас лучшая федерация, в принципе, на планете Земля. А чем они вообще отличаются? Организацией в основном? Организации, да, это организация, например, у нас безэкипировочная, у нас нет экипировки. То есть это чисто, это как, я не знаю, последний пример, чтобы люди поняли. То есть мы же для боковых обывателей говорим. Да. Вот есть Майкл Фелпс, пловец. Да. У них были костюмы, специальные костюмы, которые водоотталкивающие. Их отменили. Вот у нас в пауэрлифтинге есть тоже экипировка своего рода, которая добавляет колоссальные суммы к результату. А правда, что мелким экипа добавляет больше? То есть какой-нибудь дрыща запялил в двойную майку, и он вот уже плюс 70, там, или, ну не 70, сколько. Но там еще очень сильно конструкции зависит. То есть повезло тебе с широкой спиной и грудиной и толстыми руками, то И ты... короткими руками. Да, и короткие руками, то тебе очень сильная экипировка. Там людей бустит по 100, по 120 килограмм, это правильная майка. Да. Вот, поэтому это, ну, очень серьезно. Ну, а Кирилл пошел по другому пути. Говорит, мы будем трушненько поднимать своими силушками богатырскими. А почему решили именно вот без экипы? А чтобы людей не обманывать. Понимаешь, когда человек приходит посмотреть, и выходит парень весь какой-то замотанный, весь какой-то перемотанный, в каком-то комбезе, я не против этого, но это непонятно зрителю. Кто поднимает, что поднимает. А тут просто человек чистая сила. Выходит чистая сила. Да, это становится сложнее, да? Сложнее понять даже для обывателя. Понять. Еще есть нюанс, что есть люди, которым очень много поднимают без экипы, и в экипе поднимают чуть-чуть больше, или столько же. Вот я это исключение. Вот. И получается, что человек как бы богатырским здоровьем не обделен, а человек, просто который больше антропометрически подходит под экипу, начинает выигрывать. Вот. И непонятно вообще, зачем. То есть человек просто с помощью девайса как бы начинает наказывать. Вам может что помочь, ребят? Да ну ты брось. Мы тут это годами... Расскажи что-нибудь интересное. Да, А мы- расскажи мы тут- какой-нибудь случай с федерацией, вот расскажи что-нибудь, да, такое. Какой у нас случай с тобой, Андрюх, интересный? Вот недавно мы с Андреем съели, решили попробовать покушать. Заснять видео тоже наподобие этого. И съели 11 тысяч килокалорий за 20 минут на двоих позавтракав перед тренировкой. Особо не наешься. Как бы. Не хватило. Да, чуть можно было. Ну там что-то арахисовая паста была и корочка, что там еще было? Арахисовая паста, икра по пачке каши, Да, по пачке по 10 каши. яиц. Мюсли. мюсли, Да. по пачке мюсли, Да. И как оно все вместе зашло? по литру молока. Да вообще шикарно. Андрей, как у тебя потом было? Вообще замечательно. Ну, просто. Ну, где-то не надо держать. А в обычном состоянии можешь. И в обычном. Ну то есть ничего не поменялось. Надо в тапочках ходить. У меня вот вопрос к вам. Если можно навскидку, топ-3, в чем профит быть таким здоровым, и топ-3, почему отстойно быть таким здоровым? Вот какой стороны жизни? Вот Андрея путают с Дарт Вейдером, Я по-моему. могу по себе сказать, что, например, ну, люди как бы шугаются, особенно в метро, если едешь. Ты эту фотографию видел, где-то Animal сидит и 2 минута, да? Если какая-нибудь девушка... Кстати, да, если здесь будет ставочка на видео, это легендарная фотка. Хоть бы он не хулиган. Какая-нибудь девушка стоит с этим сумкой, коснешься иногда сумки, и она такой вид делает, как будто я вот пытаюсь залезть в эту сумку. И уходит в другой вагон, в другое место. Я вот на самом деле логики не понимаю. Ты смотришь на человека и понимаешь, что он, ну, наверное, под полтонны приседает. Именно он полезет к тебе за кошельком. Именно И будет с ней это- бежать с этой сумочкой. Этот типаж людей. Отожмет у тебя Он мобилу. просто мимо охраны пройдет, раздвинул метро, блин, это прошел. Да, серьезный человек. Так, -1. Люди шугаются. Какой еще минус, Андрей? Ну, тяжело это самое. А приколи, он заходит такой чувак в лифт. Шнурки минус, нет? Минус. Люди шугаются, шнурки и еще какой один. да? И потеешь. Да, вот про потеешь я соглашусь. То, что жарко постоянно, везде и всегда, это да. Лёшка, помочь им ничего? А я не знаю, чем помочь, потому что вот казан, и вот я сейчас буду в нем жарить. Я не знаю, что... Вперед. Я думаю, что... Добрым словом. Тебя, может, сюда пропустить? Давай, я туда встану. А я давай плюсы Давай, перечислю. Да, какие плюсы? Давай какие плюсы? Перемешать все это, Олег? Плюс прямо здесь и сейчас то, что мы стоим с Андрюхой и смотрим, как нам готовят. Вот это плюс быть большим. Где же? Мы когда-то на дачу уехали, я только начал заниматься, стал здоровый, там, самый здоровый в своей компании. И там один меня начал подначивать. Кирюха, вот сейчас зачем ты качаешься? Такой здоровый, типа пакеты несешь. Я говорю, да я давай качаю, чтобы их ты носил. Готовился к этому. Да, это второй плюс. Какой плюс? Да вообще полно плюс, на самом деле. А представляете, вот заходите вы в лифт, да, и потом вам какая-нибудь девочка 50 килограмм
И потом следом заходит так вот сопя Андрей Баланичев. Вот так вот, после тренировочки тяжелой. Она не заходит. Нет, Она она не зашла заходит, уже, она она не- зашла. Она выходит. Она выйдет. Не, она зашла как бы, и потом ты из-за уголка такой хлоп и навис. После тренировочки, после приседа под полтонны, немножко откисаешь головой, как бы такой. Начинает сопеть просто. Я думаю, человек просто начинает в уголке так сползать. Ну, Есть такое. ну ничего. Да нет, плюсов на самом деле много. Ну, блин, это знаете. Девушки да. обращают внимание. Как говорил Турчинский, что нет ничего лучше, чем чувство собственной мышечной мощи. Когда ты чувствуешь, что у тебя вот есть мясо на тебе. С этим смешать или казан бросишь? Сразу все запихаю. Это тот наркотик, который ты попробовал один раз и уже не сможешь. от Я него. придумал, чем могут помочь качки. Выжимайте. И это, кстати, неправильно скачками называть. А Я почему тебе нет? скажу. Потому что ты же качаешься. А потому что... Нет. Качаешь железо. Нет. Мы спортсмены. И мы поднимаем железо для результата, а не для того, чтобы у нас было мясо. А вот качки, они качаются, Ты чтобы у только них что мышцы были. сказал, что это профи, давай. Ощущение, как ты там сказал, собственной мышцы. Мышечные массы. Но это говорил Турчинский, я его процессировал. Как я съехал лихо. Слышал? Я человек. То есть как бы не качки. Нет, мы спортсмены, тем более профессиональные. Андрей вообще заслуженный мастер спорта. Обалдеть. Какие люди у меня на кухне. Я только двух мастеров, заслуженных мастеров спорта видел. Вот еще я. Нет, вот ты как бы, и ну еще Бондаренко молодец. Я с ним хорошо же знаком. Ну, я тоже его знаю. Мы же с ним С нашего были. зала. А мы же с ним и в сборной были. Да. И вместе в номере, кстати. Да. Вместе в номере жили. Он, по-моему, там в Америку, по-моему, вместе ездили. Да, и вместе чемпионом мира стали в один. Он потом к нам в зал привез эту футболочку, по-моему, 68-го размера, вот такую, короче. Я там маленький еще был такой, таблет, не знаю. У 15, меня 16. 74-й, у Андрюхи тоже. Да, я такой думаю, такой, я, короче, в него как в одеялко закутался, такой думаю, боже мой, такие люди существуют. Володя был красавчик. Вы остренькое любите или как вам? Андрей должен любить, он тоже любит это готовить и брать, может, это всякое. Как там в нашей любимой этой поговорке? Люблю повеселиться, особенно пожрать. Я не буду цитировать. Главное не давать им этот соус, какого сила тети Глаши или как она, которая ты вот эта бутылка. Ярость Любы. Не пробовали такой? Нет. А тебе удали? Я, короче, пол чайной ложки размешал в стакане томатного сока и чуть не сдох. Да ладно. Но он, блин, Давай. Короче, я сходил на крафтовый пивной фестиваль. Вот, ну, пиво я не пробовал. Сколько при здесь этом сковелей? еда. я не знаю. Полторашка. Это из Red Scorpion. 1500? Да. 1,5 миллиона. 1,5 миллиона Нет, сковелей? скобелей нет, там 1500 стоит. А сколько скобелей, там написано больше 10 тысяч, по-моему. Там, Или больше миллиона, короче, да. Острота 1,5 миллиона. Ну, ты будешь пробовать? Вкусненько. Я буду пробовать. Короче, А почему бы и нет? Рассказываю историю. Прохожу мимо лотка вот со всякими специями. Я говорю, а можно попробовать? Он такой, ну попробуйте, как бы, любите острое? Я такой, да. Попробуйте средненькую. Я только попробовал средненькую, чуть не помер там, потому что там ни мороженого, ни водички, ни хера, просто терпел полчаса. Вот. Это там еще была как бы на одну сильнее и самая мощная. Я говорю, дайте две, пожалуйста, Олегу надо подарок сделать козырный. Вот, ну что вкусненько, чтобы было парню. Вот. Говорит, отличная, поэтому прямо смотрим. Ну я не буду притворяться, что я такой, знаешь, мне пофигу. Если это будет остро, я скажу, что это остро. Андрюш, ну ты не хочешь выделить? Этого достаточно? Нас, ну, ладно. Давай, ну нас же все-таки развлекалово. Что я сейчас буду здесь? Это вот, давай. Да, пожалуйста. Знаешь, что-то у меня уже горло запершило. Ты его сначала, а потом запей. Съешь и запей. То есть его не надо размешивать. Нет, я-то коктейль делал. А в чем разница? Как лучше? Там ты бодяжишь, как бы получается. Так, как жрать? Олег, скажи, как жрать? Жестче как получается? Жестче не надо, Андрюх. Я знаю, ты мне добра желаешь что-то. Сейчас ложечку оближи, короче, посмотрим. Не, ну ты все смыл. Началось. Уа! То есть ты помыл ложку, ты ложку облизал, да, и она хорошая, да? Слушай, да. Пей, брат, пей. Это, знаешь, это больше на химию какую-то похоже, чем на натуральный этот.
А есть целое соревнование? Да, есть, там по поеданию именно перцу. Олег, куда будешь укладывать? Сюда, наверное, обратно. Давай лучше какой-нибудь второй найдем. Давай. Это чисто? А есть соль? Соль? Есть. Вау. Хотя Андрюх жжет, как аки, блядь. Ну что, Запомните меня таким молодым. за победу Малана. Да, Кирилл. Кстати, Андрюх, вот за твою победу я бахну. Андрюх, вот. Спасибо, приятно. Хуй, хуя. Я уже... Ау, ни хрена себе. Я же просто ложку облизнул. И ты говоришь, что я весь смак смыл? Ну, да. Как сделать интересное шоу? Просто всем по чайной ложке. Бля, весело. Давай, я готов. Все, эксклюзивчик пошел. А молоко есть? Все есть. Сейчас найдем. Мороженку приготовьте, молоко, да. Мне будет сильно плохо, скажи честно. Да. У тебя пищевод будет гореть. Сейчас он все, он размешал, нормально будет. Нормально. Не верю. Поехали, короче. За победу Малана, брат, давай до дна. Проклятые рудники. Не так все плохо, но плохо. Молочка. Нет. Братан, все, ладно, давай за себя. Давай. Ну как? Я понимаю теперь, почему люди их даже выворачивают. Ой, дай умоюсь. Что, можем на 5 минут, я дожарю их и поедим. Да. Ребят, короче, Кирилла когда-то не взял нож. Вот, и сейчас почти взяла ложечка очень острого соуса. Расскажите, пожалуйста, ваши впечатления, как вы пережили этот... Тетя Мотя он назывался? Ярость Любы. Ярость Любы. Бойтесь Я тебе Любу. вышлю потом в Москву туда. Бойтесь Любу, пожалуйста. Ну реально, бойтесь Любу. Это было даже не чайная ложечка, это было чуть меньше на стакан томатного сока. И я осознал всю боль и тягость лишения через минут 20. Хорошая вещь. Хорошая вещь. В борщ Рекомендую, можно добавлять. Ну, я честно, я не знаю, ну, это на какую, на 10 литров если только добавлять. Ну, чайную ложечку на кастрюльку хотя бы. Реально, вот, реально желудок скрутил. Ну вот это, знаешь, не это табаско кисленькая, это нормальная вообще прям вещь. Ты, короче, имеешь такую баночку дома, приходят тебе гости нежданные и не очень любимые. И ты хочешь как бы, ну, как бы ты радушный хозяин, но хочешь немножко их проучить, как бы, да? Вот ты такой, я вам капнул две капельки, буквально так, остриночку. А молоко на улице. Да, молоко Они в выбегают, пятерочке, там 3 километра. Ты знаешь, из того, что я Порезал. сегодня почувствовал, если они съедят столько же, то эти гости не то, что нелюбимые, это в принципе люди, которых хочется убить. Так. Да, вот, пол-ложечки, хейтеры, хейтеры, да, да. да. Знаете, ложечку. За маму, за папу. да, Так, да. креветки всем понравились? Слушай, они, кстати, реально шикарные. Дай-ка еще. Мы приготовили 3 кило креветок, но пока мы их готовили, порционненько, чтобы они приготовились, ну где-то 2/3 ушло. Вот, ребята тут доели. Вот, Кирилл и Андрей просто еще с качками пришли, с друзьями. Да, да, поэтому- ну там можно показать, у нас там целая кодла товарищей боевых. Передайте Вот. привет. Привет! Все слишком серьезные. Слишком, да. Просто они не ели этого перца. Да, ребята, кто не будет улыбаться в кадре, будет есть перец этот вкусный, да. А уже нет? Ну ничего. Я же все об ноги себе разлил. Ладно, ну я предлагаю перейти к следующему блюду, попробовать приготовить шницель. Давайте я его раскрою. Вот, чеснок остался. Пока ты его раскроешь. Вопрос из зала, давай. Да. Короче, вот вы знаете, в ресторанах бывают такие акции, типа съешь огромный стейк за 20 минут и твой заказ будет бесплатно. Ну, Вас вообще пускают в такие заведения? Вот, Я, кстати, если бы у меня был такой, я бы не пускал. Мы можем 2 съесть за 20 минут. я думаю, что Кирилл как бы последние 5 лет уже питается в Москве бесплатно.
Вот, просто как бы приходит самый роскошный ресторан с такой акцией и говорит, дайте 2. Помнишь пицца? Пицца в этом... Такая. Да-да. Ребята, короче, у меня как-то идея была шоу, она называлась бы «Скорая метаболическая помощь». Вот. Знаешь, приходит человек в зал и говорит, я не могу держать диету, то корпоратив, то Новый год, то день рождения у кого-то, то еще что-то. Вот. Нужна компания вот таких вот ребят, которые приходят и просто уничтожают стол весь этот свадебный. То есть приходят 15 минут хлоп, остается немножко лучка, салатик, как бы, вот, может, водичка, вот, все остальное как бы съедается, вот люди заходят, как бы нормально празднуют, не чувствуют лишений, как бы, все отлично. Поэтому, ребята, как вы? И потом можно отчитаться, мы на еду потратили миллион. Да, потратили миллион, вот и такие стоят богатыри, такие, спасибо, да, мы пошли, короче. Под аплодисменты, естественно. А откуда родом шницель взялся? С Австрии или с Германии? Ну, там же эти народы, они сильно перемешивают. Германское такое. Ну, слушай, там же они все на немецком базарят. Андрей, ты как-то прям очень профессионально все это делаешь. Я так смотрю, завораживающе, как на огонь. Властях, Как в один 90-х, готовлю. да? Это у тебя девушка готовит. А я один, понимаешь. Давай перезапишем. Кирюш, расскажи, пожалуйста. Я тебя начал спрашивать про федерацию. Так. Меня просто натравили. У нас тут ни одного здорового продукта нет для тебя. Все должно тебя убивать понемногу. Я начал спрашивать тебя про федерацию твою. Вот, потому что мне вот тема неинтересна, как жать, как приседать, как бы плавали знаем, конечно, не на таком уровне, но все-таки. Мне интересно организационные моменты вообще, как оно работает. Это же вообще... Я думаю, это очень узкоспецифические будут ответы такие. Это очень узкоспецифично. Нет, имеется в виду, расскажи, как это, как сложно, как людей организовать, как ты вообще столько звезд заполучил. Тебя пытаются убить люди из других федераций? Да. Видели картинку, когда такая акула заплывает в костяк рыбы, и все вокруг, да, и написано «сила имеет значение». Я думаю, с нашей федерацией то же самое. Вот. Это не бравада. Я очень скромный человек, но то детище, которое мы... Андрей, давай я помогу тебе. Но то детище, которое мы создали, оно действительно, оно для спортсменов, оно для ребятишек. Я стараюсь общаться со всеми, чтобы молодежь шла по правильному пути. Не улица и наркотики, и алкоголь, а здоровый образ жизни. Это здесь не надо бить, да? Ну, здесь уже посолили, да? На самом деле, пофиг, можно везде. Тебе можно все. В общем, через собственный пример. Так. Это вообще, странное сочетание, например, да, Олег, ты, Андрей, я, мы собрались здесь на кухне и вообще из разных вообще миров, в принципе. Конечно, свой человек. Вот. Грубо говоря, блогинг, профессиональный спортсмен. Там. Мы все любим пожрать. Нас всех объединяет одно, мы все любим пожрать. Да. Вообще нас объединил Паша Берлин, короче. Всем привет, Паша Берлина. Да. Он нас как бы свел. Вот. Сводник, он тут еще такой подгордилый. Вот. И это замечательно. Может быть, кто-нибудь из ребятишек сейчас посмотрит на Андрея, на его легкое дыхание, как медведя. 100-метровка, за сколько? Да, денег в долларах. Пару сотен Я тысяч. бегал, кстати, нельзя 100-метровку бегать, потому что надрывается всегда без бедра. А так 5-7 километров я могу спокойно пробегать. Андрюха, он... Это как бы это нормальное дыхание, просто слизистая чуть отекшая, она тогда подсмыкает. Андрюха, я тебе говорю, он когда весил 135, ты выступал на Титанах, когда был, да? Он реально, я видел, как он бегал там по пятаку. Ну да, кстати, там В Крылатском мосе, да, Андрей? В 10-х годах, да, он там еще такой стройный молодой человек. Нет, бегать не нужно легко. Так они приходят вообще осознание, типа, нафиг скину-ка я все это вообще. А что скидывать-то? Легко скидывается. И потом ты смываешь унитаз. Да. Нафиг, скину все Да, это. скинул, И смыл и пошел дальше есть. Ну как ты, Олег, как все люди. Скинул, смыл, да. Нафиг, Я немножко скину. уже тут коснулся 2 раза. Вот, ничего страшного, можно на большой потереть. Но это же пармезанчик надо. Ну, как хорошо. Можно на это или на это делать. Профессионал может тереть на любой терке. Давай подвинемся. Давай. Вот. Опасная профессия, короче, терка. Вот, я тут 2 раза поранился. Оно тереть вообще, знаешь, так, знаешь, терки там всякие эти. Ну, да. Небезопасно. У тебя какая-нибудь была бита в машине вообще? У меня, знаешь, что лежит? болит? Не, у меня лежит в машине, вот у меня была автосессия богатырская.
У меня лежит вот такая вот просто булава. Это Палец. Вот так вот просто. Она весит 15 килограмм, она из мореного дуба. Зачем ты её Железный возишь с собой? шпон. Она просто так шикарно выглядит. Просто нравится смотреть на Не, нее. она просто- рабочая, то есть ей можно, она как бы не сломается, если... Ей можно ужасные вещи делать. На самом деле, серьезно тебе говорю. Рихтовка от Кирилла Сарычева. Исправляем вмятины, меняем марку машины. Корпоративы, свадьбы, Корпоративы, драги. свадьбы. А тебя приглашают всякие вот там на гостевые, вот как-то вот так, типа, А что гостевые? Семинары? Пожмете у нас. Да, семинары, показательные выступления, да. Андрюха много Показательные. кататься начал. Андрюха вообще по миру гастролирует там. Семинары, да. Да, Штаты, Австралия, Китай, Англия. сейчас Англия у тебя, да? Потом Америка. это. Сколько раз ты вообще? Да я смотрю, ты все время в Америке. Ты то в Нью-Йорке, в Нью-Йорке, в Нью-Йорке. Семинаров 20 в год. А знаете, в чем парадокс, ребят? 20 семинаров. То, что человека на самом деле больше знает и почитают там, чем у нас здесь. Да, кстати, вот у нас канал 3-миллионник, и мы как бы Андрей Маланичев. Вот несложно, загуглите, посмотрите там регалии, которые выпадают как бы к колену. Выпадают. И Выпадающие. поймите, регалии. какой человек к нам сегодня пришел в гости. Так, ну что, поместится у нас на эту сковородку? Это супер. Да. Это очень интересно. Или два? Дай Кириллу, его в руках это как-то смотрится более это, да. Андрюх, мы смотрим, мы пробовали на пронацию, здесь, знаешь, испытание. Достоин ли ты это кушать? Хоть по голове дали? Нет, Нет, на луч. на луч. Да. Ну, достоин. Смотри, вот я все, я... Как я даже не знаю, что это. Берешь за краешек. Берешь за краешек, да. Ты чего? Не, через палец большой. Ой, у меня все болит сейчас. Тихо, тихо. К счастью, когда сковородка падает, кто придет? Дед. Андрюха сказал дед. Как Ляев зайдет, Придет такой, дед. здравствуйте, вызывали. Кстати, он здесь. Да? Где-то, да. Не, ну я так, конечно, возможно, не разогнул, короче. Ну, почти. Дай попробовать, что все-таки здоровое, да? Я не могу. Короче, чтобы вы понимали, кулачонку тут можно достать, да. Вот кулачонка, человек, который весит 110 килограмм, да, тоже это полжизни в спорте. И вот Андрей Маланичев, здравствуйте. Вот, в кадр, да, плотненько. Вот, Сереженька, зайди сюда, да, как бы. Вот, Сережа у нас обручен немножко, вот. Вот, И обречен. да, и обречен. Да. Серега у нас немножко обречен. Попадает. Слушай, вкусный пармезанчик. Да, настоящий. Санкционный? Нет. Нет? Из местного... Он сам готовит, у него там Я сам варю. короче, соляные пещеры, в них и хранит. А где вы так научились готовить, кстати? Просто пожрать всегда любил. Так, оп. Там тебя просто, я просто видел, как ты мясо нарезаешь. Довольно Очень ловко. профессионально, да. Да нет, это... Мне стало страшно, Андрюх. У нас один из самых старых каналов на ютубе про еду. Там 9 лет уже. Да, почти 10 лет канал, 3,5 ляма, да. Да, 3,5 миллиона просмотров, подписчиков. Подписчиков, да. Почти 10 лет. Поэтому человек, там 1000 роликов. Вот. 1200, по-моему. 1200, да. Ну, короче... Ну что, А вас же реально боятся все вот эти доставщики, все, да, вот они были? А не было никаких там... Я объясню, насколько. Меня узнают. Я был в 7 роликах. Меня узнают. Я прихожу в ресторан. Вот так вот, короче. Вот. Нет, то есть, как бы могут сфотографироваться, еще что-нибудь. Причем я в Москву приехал, вот у вас там есть бургеры, как его, Бургер Heroes, неплохие, кстати, если не были, зайдите. Вот, и такие, что ты, короче, вот, поэтому Олега вообще, мы как-то хотели на фестиваль сходить, я говорю, Олег, пойдешь такой, да, пойду. Вот, он такой, потом не пришел, я понял, что был бы фестиваль Олега, потому что он стал бы в центре, просто люди начали бы облипать его. я просто на самом деле, ну вот когда много людей, мне не очень нравится. Я... Социопат. Ну, да. Я просто знаю это слово, я недавно посмотрел сериал «Шерлок Холмс». Вот он говорил, что он социопат. Мы, мы, короче, все пытаемся доехать до Японии, до Китая. Однажды. Однажды, да. Это ужас, ребята. Ужас? Это ужас. А что там? Пекин это кошмар. А что с ним? Только курица, там нормальная утка, все остальное Жрать невозможно? невозможно. А народу как там? Расступаются перед тобой как на этом? Ну, там вообще очень большая вот смока, или как это называется. Прям чувствуется запах. Да, и все в масках ходят. Поэтому и когда здесь китайцев встречаешь, они по привычке одевают вот эти вот маски, потому что там невозможно ходить. Там специальные дни бывают, когда предупреждают по радио, что сегодня вот, Все очень плохо. да, надо одевать маску. И нельзя еды купить, ну, наверное, есть какие-то магазины специальные, но в основном
чего там такого? Пармезан шикарный. Надо едать. Ну, короче, я понял, собираю тебе посылочку соуса того и кусочек пармезанчика на закуску. Да? Не, вопрос не договорил. Не было такое, что те рестораны или доставки, на которых вы говорили, что вы сволочи, вы ерунду делаете. Там угрожали вам там. Кого-нибудь подсылали к вам, говорили. Ты так не говорил. Слушай, не, на самом деле, вот когда я жил на той еще старой квартире, когда обзорчики делал, в конце концов мой адрес узнали, очень много детей приходило. Дети, студенты, они реально как-то распространился адрес. Они звонят, там на горшке сидишь в 9 утра, тебе звонок, говорю, можно с вами сфотографироваться? Ну и съехал в другую хату. Ну нереально было просто. Там, короче, был случай, чувак, это наш местный мем, его зовут Берендей. Вот. Так, давай не будем про него. Нет, это важно, люди должны осознавать, они тоже, Кирилл как бы тоже в блогерстве начал потихонечку форсироваться, подписывайтесь хотя на канал Кирилла. Подпишитесь, Христа ради. Да, Я пока Христа ради. пармезан ем. Вот, поэтому он должен знать, чем это чревато, правильно? Это как бы жизненно важная информация, Олег. В общем, человек тоже вызнал адрес, он шил черную какую-то криповую пони. Своими руками. Своими руками. Там, Знаешь, как в фильме ужасов, там одна лапа тут, короче, да, глаз представь, там. что вот пони из Бухенвальца вышла, да, туда, да, вот оттуда, вот примерно вот так. И где-то в 8:30 утра приперся к Олегу ее дарить. Олег открывает дверь, там не понял, что происходит. На. Вот, как бы, такой, спасибо, закрыл дверь пока. Вот представляешь, кто-то знает, где ты живешь. И этот человек явно ненормальный, он делает вот такие криповые пони. Это еще что, он, короче, прицепил фотографию Олега к картонной вот такой вот фигуре. Да. И с ней на велосипеде по крупному городу комнаты катался. Прям вот посадил ее на велик. Тут кукла, я не знаю, как. Короче, едет чувак, ладно бы это была девушка, я бы понял. Короче, едет парень, а сзади фотка меня на картонной кукле. И тут я понял, что Это вообще нужно менять адрес. Да. И поэтому мы сейчас находимся по адресу. Алло. Алло, Леха, снимай портрет Олега с куклы. Снимай. А представляешь, ты реально просыпаешься, спускаешься в подъезд, там написано, короче, там, привет, Олег, там, или еще что-то. Это крепота. Те же писали что-то там тоже, да? На лестничной клетке или что-то такое? Да, оставляли записки там, на ручку двери вешали, всякая такая хрень. Ладно, там миллиона подписчиков, 99 Это просто, да, 900 тысяч. большие числа. То есть там из миллиона, будет там 100 очень странных людей. Прям очень странных. Не то что опасных, а прям странно. Ты знаешь, какие бабки стоят, короче, там это на остановке, там, пидорасы, гандоны, короче, всех там советская власть расстреляет. Вот. Но как-то не хочется с ними сталкиваться в обычной жизни. Поэтому как бы потихонечку там шифры наводить. Да, я поэтому на самом деле в своей квартире на самом деле живу достаточно редко. У меня же есть типа своя квартира, я так накопил на свою хату и думаю, вот туда заселюсь, опять узнаю, где я живу и что я буду делать. А она моя. Я такой. И находится она по адресу. Да. Поэтому там живу я. А тут грузовичков 1500 рублей, 2 часа фотоаппараты закинули, все, приехали в соседний дом. Да. Короче, сейчас мы будем задавать корочку эту честному шницелю с пармезаном и, может, доведем в духовочке. Оставайтесь с нами. Подрумянился, давайте самое, так сказать, на кусочечки с пармезанчиком. О, что за бесплатная реклама? Ах ты, ё-моё. Кушайте. Ну что, пробуйте, товарищи. Друзья, возможно, Я вы уже. зададите вопрос, а где же все креветки? Их подъели за кадром в основном, поэтому вот сейчас шницель. Но я считаю, что это не тянет на челлендж, поэтому я хотел бы... Это даже рядом не челлендж. Это закусили немножечко, перекусили. Так что давайте-ка я передам вам чудесный челлендж. Готовы? Мы с Андреем Ивановичем посоветовались и решили задать вам... Как это правильно задать? Да. И просто качок, я не Передать понимаю. челлендж. Передать вам челлендж. Решили вам передать вам челлендж. Чисто спортивный, тяжеловесный. Да? Да. Максимальное количество калорий. Максимальное количество калорий, которые вы можете съесть, не выпить. В течение В течение 5 минут. 5 минут. 5? 5. Пусть будет. Если кто не в курсе, этот ролик уже лежит на канале Кирилла. Само собой, по ссылочке в описании, туда можно пойти подписаться и посмотреть, сколько же калорий ему удалось сожрать за 5 минут. Не выпить. Выпить-то можно много, но пролазить когда. Растаяло молоко и выпить. Да, мороженое мороженое, расставлено, да. Может, победителю, кто больше всего сожрет, какой-нибудь ножичек отправим или Набор. набор? Победителю набор. Короче, с ребят челлендж, они жрут максимальное количество калорий за 5 минут.
Все подписываются, все принимают челлендж и тоже жрут калории за 5 минут. А самому нажористому мы с Олегом отправим набор ножей. Давай еще отправим людям за подписку на канал, если они посмотрят видео. И ты выберешь какой-нибудь самый интересный коммент. Просто интересно. Если человек по делу написал под твоим роликом с челленджем, мы ему тоже вышлем нож. Да, короче, ты выбираешь лучший коммент. Всем ножи. Да. Всем ножи. Акция «Всем ножи». А одна с Кириллом по футболке. По футболке. По футболу. С автографом. автографом. Андрея. О, Жирно, жирно. я буду участвовать. Я тоже. Так, сколько там сожрать надо? Короче, чтобы получить футболки и ножи, нужно пойти подписаться на канал Кирилла и у него под роликом поставить лайк, само собой, и оставить комментарий. Так можно же стихом. Чтоб футболки и ножи, ты на колокол нажми. Ого. Можете в У нас стихах, немного если... грузинский стейк, поэтому всё Нажми. нормально, да. Андрей такой, типа, Да, такой- вы тут говорите. Да, я делом займусь, правильно? Андрей, я у тебя уведу половиночку. Очень вкусно. Да, кстати, офигенно это получилось. Мясо. Ладно, друзья, с вами был Андрей Маланичев, Кирилл Сарычев, Владимир Шершнев, ну и меня вот Олег, дружи. да, Григорьев, Обломов, дружи, как ни назови, все равно хороший человек получается. И шницель. Вишница. Огромное спасибо всем, кто ставит пальцы вверх. Всем пока.